Русская зима. Снег опустился на дали мирские, изморозь прячет изломы ветвей. Щедро в меха наряжает Россия лес и дорогу, и пеших людей. Сын ты ее, или дочь, или странник, все, кому выпало нынче идти, будут ее охраняемы дланью, оберегаемы в долгом пути. Радостью полог небесный осветит, солнцем поутру, звездою в ночи. Тех, кто замерз, обогреет, приветит теплой избой, пирогом из печи. Посох, котомку, топор и веревку, все, что несешь, оставляй у дверей. В баньке напарит до легкости легкой, стопку подаст запотевшую. Пей, выдохни, выпусти злобу и зависть. Чистому гостю пристало чайку. Он у России на травах заварен, тех, что все лето росли на лугу. Вот и постель пуховая готова. Спи, да придут к тебе светлые сны. Но говорят, что Россия сурова, поводы ищет для драк и войны. Что тут ответить родителям страхов? Клеветники испокон не молчат. Рвать на груди не губите рубаху или медведям угрюмым рычать. Если ты сын или дочь или странник, и у тебя не закрыта душа, будешь осыпан серебряной данью, будешь любовью согрет не спеша. Если ты что-то другое, прости уж, выродок собственный, пришлый чужак, будешь ты чувствовать зимнюю стужу, будешь входить не в избу, а барак. Снег для тебя будет грязным и черным, утренний свет грозной тьмою ночной. Ты не заметишь, как чистый, упорный всходит подснежник здесь каждой весной. Так что живи где-нибудь за буграми, в сторону нашу зазря не ходи. Вдруг захлебнешься пургой и ветрами и ненароком замерзнешь в пути.